Приветствую вас на канале Техревизор. Сегодня я подготовил рейтинг лучших морозильных ларей на 2024 год. В него вошли модели, которые различаются вместимостью, мощностью замораживания, температурными режимами, уровнем шума и другими параметрами. При отборе я рассматривал не только рабочие характеристики и возможности моделей, но и учитывал эргономику и надежность, для чего изучил отзывы покупателей. А чтобы вы могли узнать актуальную стоимость моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить выход новых обзоров. Ну а теперь приступим. Открывает наш рейтинг невысокий компактный ларь Nord Frost CF150. Модель выполнена в узком форм-факторе и обладает габаритами небольшого холодильника, что позволяет удобно размещать его в помещении. Внутренний объем составляет 110 литров. Внутри есть навесная корзинка для удобной заморозки новой партии продуктов или для хранения продуктов, к которым нужен быстрый доступ. Мощность замораживания составляет 4,5 кг в сутки. Модель может работать на режиме морозильника, поддерживая температуру от минус 12 до минус 24 градусов, и на режиме холодильника с температурой плюс 5 градусов. Управление производится с помощью механического поворотного переключателя в нижней части корпуса. При отключении питания температура в камере не повышается до критической в течение 10 часов. Ну и в целом хороший компактный ларь, но с небольшой производительностью. Большей мощностью наделен следующий участник рейтинга. Hisense FC125D4BW1 занимает 9-ю строчку рейтинга. Это такой же невысокий и компактный морозильный ларь с немного меньшим внутренним объемом – 95 литров. Крышка удобно открывается с помощью встроенной ручки и фиксируется в открытом положении для удобства загрузки и выгрузки продуктов. Внутри есть подсветка для удобства поиска продуктов и навесная корзинка. Благодаря новому уплотнителю с улучшенной изоляцией и надежному исполнению стенок корпуса модель обеспечивает эффективное замораживание до 15 кг в сутки и выделяется длительной автономностью. При отключении питания температура не поднимается в течение 24 часов. По тестам производителя в камере температура не падает ниже 0 градусов в течение 135 часов без подключения к сети. Управление осуществляется простым механическим регулятором. Следующий участник, Froster F400S, выделяется большим внутренним объемом на 380 литров. Это один из самых вместительных морозильных ларей в рейтинге. Он выполнен в стандартных габаритах, не высокий, не широкий, но длина составляет 120 см, что следует учесть при выборе места для установки. Модель снабжена колесиками для удобства перемещения. Мощность замораживания составляет 18 кг в сутки, что с учетом объема является стандартным показателем. Морозильный ларь выполнен добротно, снабжен надежными уплотнителями и глухой крышкой для минимизации потерь холода. Внутри есть две небольшие подвесные корзины для удобного распределения продуктов. Температура регулируется в диапазоне от минус 18 до минус 22 градусов. Большим рабочим диапазоном порадует следующий участник топа. На 7-м месте стоит Craft BDW135QX. Это компактный морозильный ларь с удобными колесиками для перемещения. Он выполнен в лаконичном дизайне, оборудован распашной крышкой с эргономичной интегрированной ручкой. Внутренний объем составляет 120 литров, что превышает вместительность аналогичных по габаритам моделей. Мощность замораживания у модели невысокая, всего 5 кг в сутки. Но с учетом внутреннего объема показатель вполне достаточный, внутри есть подвесная корзина. На нижней части корпуса расположен удобный механический регулятор, позволяющий выбрать интенсивность работы. Рабочий диапазон температур достаточно широкий, от минус 14 до минус 24 градусов. Плюс у ларя предусмотрен режим суперзаморозки, при котором температура внутри достигает минус 32 градусов. При такой шоковой заморозке продукты по максимуму сохраняют свои полезные свойства. А следующий участник наделен режимом охлаждения. На 6-м месте топа стоит Hyundai CH1505. Морозильный ларь компактных размеров, но чуть большей ширины. Внутренний объем модели довольно внушительный, с учетом размера 142 литра. Внутри установлена подвесная корзина для удобства хранения небольших продуктов. Мощность замораживания составляет 6,5 кг в сутки. Выделяется модель длительной автономностью. Температура не повышается до критического уровня в течение 30 часов.
Это лучший показатель в рейтинге. Еще одна особенность – это возможность работы на режиме холодильника, при котором поддерживается невысокая плюсовая температура. Также есть режим морозильника и режим суперзаморозки для быстрого замораживания большой партии продуктов. Управление происходит с помощью поворотного регулятора в нижней части корпуса. Благодаря таким режимам модель выделяется широкой функциональностью. Аналогичными функциями наделен и следующий участник рейтинга. На пятом месте стоит Syntec ST1770. Довольно вместительная модель с внутренним объемом 198 литров. Она имеет надежное исполнение, крышка фиксируется в открытом положении для удобства загрузки и выгрузки продуктов. Внутри есть навесная корзина для быстрого доступа к продуктам. Мощность замораживания составляет 9 кг в сутки. Морозильный ларь наделен механическим регулятором, который позволяет выбрать режим работы. Это может быть охлаждение для создания внутри температуры от 0 до плюс 10 градусов, замораживание от минус 15 градусов и суперзаморозка при минус 28 градусах. Последний режим позволяет быстро заморозить большую партию продуктов для сохранения их полезных свойств. А благодаря режиму охлаждения ларь можно использовать как холодильник. В комплекте предусмотрен скребок для удобства отделения льда при ручном размораживании. Ручной способ разморозки присущ всем моделям рейтинга, включая следующего участника. Занимающий четвертую строчку POSIS FH251 выделяется большими габаритами, ширина 131 см, глубина 69,5 см. Это нужно учитывать при определении места для его установки. Но что важно, морозильный ларь можно поставить в гараже, на лоджии или в другом неотапливаемом помещении, поскольку он наделен технологией Frost Protect. Она обеспечивает бесперебойную работу при низкой температуре окружающей среды, до минус 15 градусов. Внутренний объем модели весьма внушительный – 331 литр. А в камере предусмотрены две подвесные корзины для удобного хранения мелких упаковок или для замораживания новой партии продуктов. Производительность морозильника высокая, что связано с вместимостью 15 кг в сутки. Работает он тихо, в пределах 40 дБ, как и большинство моделей рейтинга. Исключение составляет следующий участник, который славится самой тихой работой. Тройку лучших открывает Haier HCE100R. Это компактный по габаритам морозильный ларь, выполненный в аккуратном лаконичном дизайне. При внутреннем объеме 98 литров он обеспечивает высокую производительность, заморозку до 9 кг продуктов в сутки. Также в камере установлена переносная съемная корзинка, в которой можно замораживать новые продукты или размещать мелкие упаковки. Особенность морозильника состоит в управлении. Здесь уже предусмотрено не механическое, а электронное управление. С помощью соответствующих кнопок можно выбрать точную температуру из диапазона от минус 12 до минус 26 градусов. И выбранный параметр будет отображаться на небольшом дисплее для удобства контроля. Отдельной кнопкой включается режим быстрой заморозки. Благодаря такому удобному управлению, компактным размерам и тихой работе модель пользуется повышенным спросом у покупателей. Но самым популярным среди пользователей является следующий участник рейтинга. На втором месте Бирюса 355 КХ. Это вместительный морозильный ларь с внутренним объемом 330 литров. Он выполнен в надежном прочном корпусе, снабжен колесами для удобства перемещения и глухой крышкой с качественной изоляцией. Особенность модели – это высокая производительность. Мощность замораживания составляет 20 кг в сутки, что в сравнении с аналогами по габаритам является рекордным показателем. Внутри установлены две переносные корзины для размещения продуктов. Управление у морозильника механическое. Оно представлено поворотным регулятором для выбора интенсивности работы. Также модель наделена режимом быстрой заморозки. При отключении питания температура не повышается в течение 12 часов. На панели управления есть индикаторы контроля, один из которых сигнализирует о повышении температуры в камере свыше положенного уровня. Ну и в общем, это отличная вместительная модель в надежном исполнении, которая заслужила доверие покупателей. Единственный минус – чуть больший уровень шума при работе, чем у аналогов. Но он все же находится в комфортном пределе – 43 дБ. Лидером рейтинга стал Горение FH401CW. Это самая вместительная модель в топе с внутренним объемом 384 литра. Кроме этого, выделяется она и оснащением.
У нее есть удобные ножки-колеса для перемещения, замок, фиксирующий крышку от случайного открытия, и внутренняя подсветка, что существенно облегчает поиск нужных продуктов. Внутри есть два подвесных ящика для удобного размещения продуктов. Мощность замораживания составляет 18,1 кг в сутки. Морозильник оснащен технологией Freeze Protect, которая позволяет ему бесперебойно работать, даже если температура окружающей среды снизится до минус 15 градусов. Поэтому устанавливать ларь можно на даче, в гараже или другом неотапливаемом помещении. Тем более, что габариты у него весьма внушительные. А что касается режимов работы, здесь предусмотрен механический регулятор для выбора интенсивности. На нем есть отметка режима Эко, при котором поддерживается оптимальная температура для минимизации расхода энергии, и режим быстрой заморозки для замораживания новой партии продуктов. Индикаторы позволяют контролировать работу и настройки, а также сообщат, если температура в камере повысилась выше допустимой. Ну и в общем, это отлично оснащенный, вместительный и производительный морозильный ларь с удобным управлением. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можно посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.